В 2020 году в рамках нацпроекта «Безопасные качественные дороги» комплексный ремонт будет проведен на 5 самарских улицах. Одна из них – улица Мичурина, на которой мы сейчас находимся. Кроме того, 42 участка транспортных артерий будут отремонтированы картами свыше 100 погонных метров. Несколько лет одна из важнейших дорог, связывающая деловой центр Самары со спальными районами города, изобиловала дефектами. Долгое время здесь выполнялся только поддерживающий ремонт. Покрытие серьезно износилось. В начале апреля здесь началось благоустройство не только проезжей части, но и прилегающей территории. Это очень важно. Я живу неподалеку, каждый день по этим ямам уже. Это очень хорошо. Спасибо огромное. Но очень проблемное место было. Из-за ям все время объезжали друг друга и очень аварийно было. После фрезерования и укрепления основания дороги рабочие начали укладку нижнего слоя крупнозернистого и пористого асфальтобетона. Его толщина 6 сантиметров. Сверху затем уложат особо прочный щебеночно-мастичный слой в 5 сантиметров. Протяженность участка улицы Мичурина, который обновят, около 2,5 километров от проспекта Масленникова до улицы Чкалова. За минувшую ночь автодорога уже преобразилась до улицы Луначарского. Задействовали 30 рабочих и 18 единиц спецтехники, в том числе 6 разнотоннажных катков. Асфальт надо укладывать при температуре 160 градусов. Укладывается данная марка асфальта. Идет. Также перед покрытием проливается битумной смесью вяжущей, чтобы была сцепка от фрезерованного старого асфальта с новым покрытием. Контролируется на заводе, потом по прибытию машины. Также старший мастер меряет температуру. Здесь же обустроят дополнительные парковочные места, карманы для подъезда общественного транспорта, обновят тротуары и газоны, бортовой камень, дождеприемники и люки инженерных коммуникаций, которые сделают вровень с покрытием дороги. В рамках данного ремонта планируется выполнить ремонт покрытия проезжей части на общей площади порядка 36 тысяч квадратных метров. Контроль ведется на всех этапах ремонтных работ, то есть это непосредственно после укладки асфальтобетонных смесей выполняется отбор проб на испытание физико-механических свойств, а также подтверждение толщины укладываемых слоев, после чего они отправляются в лабораторию. Устройство нового дорожного полотна идет именно ночью, чтобы не перекрывать движение. Днем приводят в порядок тротуары. Если раньше они были из асфальтобетона, то теперь плиточные. В первоочередном порядке на средства профильного нацпроекта приводят в порядок улицы, названия или истории которых связаны с победой в Великой Отечественной войне. Улица Мичурина не исключение. Ведь в Куйбышеве, в бывших казармах, на месте Линдового городка, в границах современных улиц Мичурина, Луначарского и Московского шоссе располагался 4-й ГПЗ. Завод обеспечивал оборонные предприятия подшипниками. Сегодня на Мичурина другие безотлагательные работы. Еще к концу первой декады апреля бригады дорожно-строительной организации отремонтировали на участке трамвайное межпутье. Комплексное обновление необходимо завершить до конца октября. Однако подрядчик намерен справиться раньше. Сейчас рабочие трудятся на объекте с опережением графика.